Ну, друзья, хотели бы представить офигенный камин в облицовке. Посмотрим на топочку. Топочка очень аккуратная, полностью из чугунины. Вот так открывается. Чугун очень качественно. Из дерева, портал из дерева с добавлением, плюс камень. И сейчас закроем. Как вы видели, можно наблюдать за огнем или с закрытым стеклом, или приподняв стекло. И так удобно. Спасибо за внимание.